Друзья, слава Иисусу Христу, добрый ранок, Христос Воскрес, воистину Воскрес. Мы настолько рады, что Бог так добро подошел к нам. Вот прямо сейчас мы находимся в Изюме. Вчера было замечательное служение здесь, в этом зале. Множество людей было собрано. Видели 100 человек, может и больше 100 было мы все вместе и прославляли Господа, и благодарили, что Бог так добрый по отношению к нам. Изюм здесь была оккупация. Как освободился Изюм, мы сразу открыли церковь. И мы радуемся, что мы можем здесь проводить богослужение. Я рядом с моими братьями, с нашими служителями, с нашими пасторами, которые Николай Николаевич, часто его видите, Иван Владимирович, Непосредственно ответственны за служение в Тузуке, служение в Шестополе. Сегодня мы здесь, в Изюме. Молодцы. И мы радуемся, что Бог в это непростое время. И вам этим расскажет очень непростое время. То, что связано вчера, в липсах вечером был прилет. Он расскажет более, более подробно. Но я хочу сейчас, чтобы помолились. Вот, Николай Николаевич нас будет вести в песнопениях в это время непростой мы провозглашаем, что Господь царюет, и мы, мы разом будем все хвата Отец, мы что ты так добр по к нам. Я благодарю, что я с моими братьями, мы вместе служим тебе и служим народу Украины. Находясь, Господь, в этом чудесном городе в Изюме, да. Мы благодарны тебе, что ты подарил победу, и этот город освободился. И пусть это будет как пророческое слово, не только этот, этот город Изюм, чтобы он был свободным от нечисти, но каждый город Украины, каждое селение, чтобы полностью территория Украины была свободной, так как изюм Господь. Да. И чтобы было восстановление, как в этом городе, и в каждом городе, и чтобы люди и поклонялись, и прославляли, и величали. Да. услышь нашему молитву, и я могущество и славу Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. А доброе утро. Да, доброе я удаче. хочу песню спеть, и чтобы мы все М -м. поняли, независимо от того, что сегодня все мы переживаем, что наша жизнь, наше счастье, наше будущее, а настоящее, все сокрыто во Иисусе так, Христе. Да. И апостол Павел говорит, и когда явится Христос, жизнь наша, то и мы явимся вместе, вместе с Ним. Аминь тебя и меня? Oh yeah. Я вспомнил, у нас в Харькове эта песня звучала где-то в мае или июне месяце, были очень серьезные прилеты. И там где-то около 3000 человек. Стоит Николай Николаевич, поет, вся команда. Наших человек 15. И тут слышали как прилет по на нашему крану, прямо от стойки под, под, под забор. Люди легли, легли они, они поют эту песню эту песню. вечером не пишут, люди, которые вообще в церковь ходят, они говорят, что вы за люди такие. Потому что тут обстрел, такой серьезный обстрел, а вы поете. Мы поняли, что на самом деле вы верите в Бога. Поэтому, родные мои, мы на самом деле верим в Бога. Здесь за, за, веру в Господа и спасешься ты, и весь дом твой. Мы говорим, веру Господа и спасется Украина. Мы верим. В то время, когда пели вот эту песню в Харькове и были придут здесь, да, в изюме, еще охватил. Ну, вы понимаете? И, и, и не было никакого никакого просвета, чтобы изюм освободился. То есть да. сегодня изюм освободился. То, что также, вот сегодня он ну, страшно, чуть -чуть, разные слухи э -э распространяются. Но мы продолжаем верить Богу, да, веру в Господа и спасение. Верой в Господа и спасется Украина. Аминь. Потому что Иисус мой белый пар. А, да, да. И вам они вдохновляют. Потому что есть печальные новости. Что там в, Лице было вчера рассказано? Ну, доброго ранка, дорогие братья и сестры. Церква, вы знаете, есть минуты, когда мы можем молиться и радоваться. Есть минуты, когда мы говорим слово, когда мы спеваем, когда мы все относим до Иисуса Христа. Есть минуты, когда мы и плачем. Есть один наш пастор, Илья Петрович, который что жизнь тяжелая, сегодня она еще тяжелее, но я верю, что Господь він на этом месте, а Господь так. на каждом месте, А где его благословляют. Вы знаете, вчера, когда было служение, в этот час в лицах россиян кинули бомбу, и она вся разорвалась там, где... Ми роздаємо воду, там, де ми роздавали хліб, там, де ми роздавали допомогу. погибли діти, погибли люди. Дуже багато поранених, розруха. І я хочу сказати тільки одне: там, де ми є щасли, щоб ви молилися за її, щоб ви взивали до нашого Господа. Да. Може, хтось сьогодні дивиться нас перший раз. и вы еще не чувствуете Господа в своем сердце, я хочу, чтобы вы сегодня почувствовали и молились так же разом потому что победа только за Иисуса. Аминь. Потому что Украина для Христа. Аминь. Я это говорю своей дружине, своим детям, и это мы говорим в каждом селе, в каждом месте, там, где мы находимся. Потому что Бог это Христа. Потому что Бог, Иисус Христос, вся влада только у Него. Аминь. Амінь. Помолись, пожалуйста. Слава Тобі, на Господі, бачимо небесі. Ми вдячні, Господи, що ми можемо сьогодні Я, приходити до тебе. Ми вдячні, що коли ми піднімаємо себе до тебе, ми відчуваємо Ти чуєш нас, Господь Михайло. Мы веряемся в твои руки. Да. Мы вверяем да. все твои И знаем, что перемога за тобой. Да. За нашим Богом. Да. За Сыном и Духом Святым. Аминь. Слава Тебе, дякую, Друже, за твое служение, за то, что ты веришь в Слава Николаю Николаевичу. за твое служение. Разум мы кажем слабым, но полый. Господа нашего Иисуса Христа. И любовь Бога у Ця, да и нами Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.